ребята! Давайте уложим Кэмерона в постель! Знаю! Пусть он идет по запаху! Кэмерон всегда идет туда, где вкусно пахнет, помните? Печенье! Кошачья суперскорость! Печенье, да! Попался! Теперь ты моя кукла! Нет, он мой! Нет, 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 нет! Получилось! Да! А где Кэмерон? Нет! Поймала Гекко! Что? Нет, этот торт мой! Эй! Итак, ночной ниндзя проиграл. Думаю, он расстроился. Ты рисковал тортом Гекко. Но все хорошо. К тому же у нас шарики с учителем Фангом. Ты что, не слушал меня? Тема моей вечеринки — ящерицы. Ой, да ладно тебе, Гекко. Уверен, ты передумаешь насчет них. А? Торт в стиле учителя Фанга. Я очень хотела торт-ящерицу, но вместо него мне достался этот. Вы не хотите поменяться? Ни за что! Эй! Да, давай меняться. Нет! Торт учителя Фанга? Да, он просто потрясающий. Да, он вас поразит, особенно если нажать здесь. А? Что происходит? О, это не обычный торт, это липкий взрывной торт со взбитыми сливками. Липкий взрывной торт со взбитыми сливками! Да, и когда зажгутся все эти лампочки, здесь все будет забрызгано кремом. Вы не сможете очиститься от этой липкой массы. Впредь будете знать, как портить мой праздник. Ха-ха-ха-ха-ха! Если все прилипнут, то никто из нас не придет на вечеринку Гекко. Прости меня, Гекко. Это все из-за меня. Я совершил небольшую ошибку, но знаю, как все исправить. Настало время героев. Ах, самое время задуть свечи. А? Что это за шум? Помните, кто первый победил? Я победил! Что задумали эти глупые герои? Стойте, это что, какая-то игра? Ну же, еще один раунд! Крученые рептилии! Что происходит? Гекко! Ха! Мальчишка ощутил на себе силу моего поля заморозки. Никто не проникает в мое лунное логово, и никто не сможет отобрать у меня лунную статуэтку. Потому что она моя! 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 Очень скоро она не будет твоей. Лунная девочка, ты победила! Статуэтка твоя! Мы уходим! Я знала, что ты в итоге образумишься. А как насчет Гекко? Мы его освободим и вернем мою статуэтку. Ты должен быстро сбежать по пожарной лестнице, подняться по внутренней лестнице и войти в ту дверь, хорошо? Уверена, что это сработает? Посмотрите, давай, Кэтбой, вперед! Все кончено, лунная девочка! Похоже, в моем лунном логове останутся и ящерица, и этот глупенький котенок. Из них выйдут отличные статуэтки. Так, а лет друзей нет. Хочешь тоже украсить собой мое жилище? Настало время героев, наверное. Ладно,
Я на самом деле отдаю ее тебе. Сова, лунная статуэтка твоя. Только отпусти Гекку и Кэтбоя. Ты правда отдаешь ее мне? Ну, то есть, навсегда? Да, забирай ее. Теперь ты отпустишь моих друзей? Нет. Нет? Но... Что? Ты забыла, что я злодейка? Так, а теперь я завершу. Собирать коллекцию статуэток героев. Алет! Совиные крылья! Помоги нам, Кэтбой! Не могу дышать! Хватит прохлаждаться! Переходим в другое место! Я не могу пойти за ночным ниндзя и спасти Алет и Гекко! Он меня обманул! Алет была права. Злость мне не помогает. Я не должен был сердиться на нее и Гекко. Время быть героем и оставаться спокойным, как учитель Фанг. Ой, не туда. На помощь! Прыгучая ящерица! Прошу, помоги нам, Кэтбой! Прошу, помоги, пожалуйста! Все нормально. Мне пора действовать. Кошачья суперскорость. Кэтбой спокоен и действует согласно плану, спасает друзей. Не волнуйтесь, ребята, Кэтбой с вами. Он спокойный и расслаблен, прямо как учитель Фанг. Кошачья суперскорость. Конечная остановка для всех пассажиров. Ого! Отличная поездка! Спасибо, что спас нас. Не за что. И простите меня за то, что я на вас злился. Я поступил неправильно. Да ничего, Кэтбой и правда вернулся. Спасибо, ребята. Кстати, у меня есть идея. Нам нужно разозлить ночного ниндзя и ниндзялина. Это поможет. Вперед, герои в масках! Стой, сумасшедший кот! Пришло время действовать. Вы такие глупые! Вы разобьетесь! Ха! Это уловка! Конечно! Алет! Не волнуйся, все в порядке. Мне не нравится, что у меня голос только одного героя. Пора получить остальные. О нет, я теряю свой голос. Он забирает все наши голоса. Неужели теперь у гениального Ромео все голоса героев? Да, он потрясающий. Не то, что мы. Без наших голосов мы никогда не сможем объединиться, чтобы победить его. А все потому, что Гекко не забрал свой голос, когда была возможность. Да здравствует Ромео! Что говоришь, Гекко? О, ты говоришь, что настало время героев. Мечтать не вредно, ящерица! О-ха-ха! Представьте, что я только смогу сделать с вашими голосами. Вам конец, герои-вредители! О, я самый гениальный гений! А? Почему я остановился? Может, какие-то проблемы с двигателем? Цветы? Но у нас их нет. Скоро будут. Кошачья суперскорость. Не указывайте на меня пальцем! Вы должны делать то, что я вам велю, так? Схватить их! Ладно, герои в масках, пора доставить этих бабочек домой. Аккуратно. Привет, бабочки.
Хотите полетать со мной? Тогда вперед, сюда! Нравятся мои цвета, бабочки? За мной! Я покажу их вам! Что? Вам это нравится? Это вежливость! Верно, лунная девочка. И я попробую быть вежливым. Прошу прощения, прекрасные бабочки. Я принес столько цветов, сколько смог найти. Вот, прошу, летите с нами. Вот так. Отлично, бабочки, спасибо. Что? Мой лунный магнит заклинило? А! Стойте, бабочки! Вы не можете лететь с ним! Мотыльки, где вы? Мотыльки! Ну и чего вы ждете, глупые? Ловите их! Я сказала поймать их! Вы глупые мотыльки! О, привет, мотыльки! Вы хотите с нами? Мы совсем не против. Да, обещаю, я буду вежливым. Нет, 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 нет! Теперь у меня не осталось помощников! Ну так нечестно! Надо же, мне почти жаль тебя, лунная девочка. Какой холод! Неудачно получилось. Две маленьких ледышки на дорожке лежат. Две маленьких ледышки от холода дрожат. Гекко, у меня есть план. Постой, у меня есть план получше. Ящерки в ящике! Если бы я отстоял свой собственный план, использовал свою суперспособность, настало время героев! Суперзахват! У меня есть свой план. Вы можете помочь, разбив как можно больше ледяных дорожек. Сыграем в ледяной пинбол! Ага. Эй, его план может сработать. Вперед! Время крушить лед! А? Эти ледышки разбивают мой чудесный ледяной аттракцион! У меня осталась лишь одна дорога! Сейчас я покажу Ромео, как надо по льду бегать. Суперзахват! Привет, Ромео! У меня есть суперзахват, так что я лучше перемещаюсь по льду. Чепуха! Мои сани сделал гений! Я! Поэтому вам, маленьким, глупеньким олухам, его в жизни не обогнать! Посмотрим! Вперед, Гекко! Меня не поймаешь! Супермускулы Гекко! А! Нет! Попался, Ромео! Ура! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Эй! Это же та гадкая ящерица! Нет! О, нет, Гекко! Получай, птичьи мозги! Суперскорость! А ну-ка, сейчас же отдавай золотой микрофон! Хвост зажало! Никогда! Если я не могу пойти на этот концерт, то никто не пойдет! С этим микрофоном я круче всех, поэтому ждет меня успех! Скорей! За лунной девочкой! Постойте, а как же мой хвост? Я хочу получить билет. Сейчас! Я тоже хочу билет!
Супермышцы Гекко! Все в порядке, Олет? Да. Хорошо. Кто поможет поймать лунную девочку? Ну так что, Кэтбой? Ты уже решил, кому из нас отдашь билет на концерт? Тяжело выбрать. То есть вы оба мои друзья. Что это? Надо же! Это же твоя Флосси Флэш! А я-то ее обыскалась. Но ты можешь пока ее себе оставить. Спасибо, она отличная. О нет! Из-за этих яиц я не могу спрятать Геккомобиль! Поздно! Я уведу его отсюда! Эти яйца предназначены для омлета, и я намерен их у тебя забрать. Ты об этих тухлых яйцах! Я обрабатываю их с помощью тухлонатора, чтобы от них шел ужасный запах! О, какая гадость! Ва-ха-ха-ха! Скоро всем горожанам придется прятаться от запаха в своих домах, и город станет моим! Лучше удирай, чешуйчатый! Ой! От запаха не убежишь! Ух, оторвался! Но мне нужен Геккомобиль, чтобы спрятаться от этого запаха. Где я его оставил? Гекко! Фу, ну и запах. Надо как-то от него спрятаться. Как насчет Геккомобиля? Где он? Ты его не потерял, надеюсь? Конечно нет, он... Ва-ха-ха-ха! Привет, герои в масках! Или точнее, пахучки в масках! Я включаю свой тухлонатор! Вас ждет суперсмрад! Мы сможем выдержать этот запах. Нам не нужен Геккомобиль, чтобы остановить Ромео. Эти яйца пахнут еще хуже. Ну, разумеется, котеночек! Мой тухлонатор сделал их еще более тухлыми! Может, все-таки спрячемся в Геккомобиле? Где он, Гекко? В этом нет необходимости. Спрячьтесь. Вот так. То есть вот так. Или вот так. Или так. Жучки-паучки. Я лучше буду пешком ходить. Видел, как я здорово летал? Смотри внимательно, Олет. Может, научишься паре трюков? Трюков? Ты же чуть не упал. Да, я здорово овладел самокатом. Мои навыки пилота нам помогут. Твои навыки? Вообще-то здесь есть другой пилот. Да будет вам. Может, вы оба внесете свой вклад. Отличная работа, мотыльки! Дневные полеты на воздушном шаре остались в прошлом. Теперь этот лунный шар только мой! Ха-ха! Вы оставайтесь здесь, а я подлечу на самокате и угоню шар. Для этого надо быть асом. Не волнуйся, Олет, предоставь это мне. С моими навыками это будет просто. Уверен? Ребята, хватит вам спорить. Может, я угоню шар с помощью своего камуфляжа? Камуфляж? Это круто, но мой самокат гораздо круче. Смотрите! Эй, лунная девочка, отдавай шар! О, это же котеночек! Хочешь воздушный шар? Не вопрос. Можешь его забрать. Вау! Порядок, все под контролем. Ха-ха-ха! Наш котеночек попал в переплет. О, нет! Что согнуло этот столб? Надо в оба смотреть. Это мог быть злодей. Гекко! Мы думали, это злодей. Я просто хотела вам сказать, что лунная девочка летит к школе. А почему ты не использовал коммуникатор? Ну, я думал, вам понадобится Ты помощь. никогда не перестанешь чихать, бегая по улице.
Я знаю. Пойду назад. Хорошо, а мы полетим в школу. Сообщи, если что-то увидишь. А. Рядом мотылек, а значит и лунная девочка. Они ведь не внутри. Я должен сообщить остальным, но я могу выяснить, что задумал этот мотылек. Это более удачная идея. Эй! Я прослежу за этим мотыльком. Он приведет меня к лунной девочке. Погоди, мотылек! Ой-ой, со штабом что-то не так. Я превратила его в гигантский лунный магнит. Вы не сможете попасть внутрь, так что скоро, благодаря птице, он притянет все, что есть в городе. Оно станет моим. Что? Это моя птичка сделала? Не может быть. Еще как может. Твой домашний питомец принес мой лунный кристалл прямо в ваш штаб. Но теперь, когда штаб стал моим, забирай свою птичку. Но как птичка могла так поступить? Может, дело в том, что ты плохо за ней ухаживала? Ты прав, Гекко. Если бы я уделяла ей больше внимания, этого не случилось бы. Птичка, если ты меня слышишь, то прости. Питомец — это не игрушка. Надо быть внимательнее. Я все исправлю. Настало время героев. Я собираюсь... Эй, смотри! Птичка! Птичка, я обещаю больше тебя не оставлять. Я сделаю тебе гнездо, буду кормить и дрессировать. Мы будем друзьями. Слушай, что это за шум? Что происходит? Похоже, лунный магнит заработал. Все притягивается к нашему штабу. Ворота могут сломаться. Если все это врежется в штаб, он разрушится. Герои в масках, надо срочно действовать. Улетай, птичка. Хочешь помочь? Хорошо, летим. Супер! Мышцы! Давай, Гекко, мы сможем! Я так не думаю. Ничто не остановит мой лунный штаб. Благодаря лунным кристаллам все станет моим. Куда делся этот Гекко? Ниндзялино, почему вы не в автобусах? Вернитесь и остановите Гекко. Ящерки в ящике! Я застрял! Вот ты где! Ниндзялино, покажите ему! Ой-ой, похоже, мне пора выходить. Супер-камуфляж Гекко! Ничего себе! Он стреляет липкими шариками. Нам они тоже нужны. Нет, Олег. Наш штаб и так хорошо защищен. Да, Олет, может, ты нам поможешь? Ну, я... Еще раз привет, неумехи в масках! Признайте, мой штаб лучший! А теперь я уничтожу вас! Нет, ведь у нас есть своя катапульта, стреляющая шарами. Ой-ой! Получай! Ха! Промазала! Ты не сова! Ты слепая, как крот! Ничего, сейчас я пристреляюсь. Эй, Олег, я же свой! Ага! Вот и ты, Гекко! Сейчас мы тебя немного покрутим! Держись, Гекко! Птичка!
спички. Его крепость еще и вращается. Ха-ха! Гекко, попробуем другой способ. Беготня за Ромео явно не помогает. Да, мы должны выманить Ромео из музея, а самим зайти внутрь и забрать большой ящик зла, пока он не доделан. Вы слегка опоздали, герои в масках! Я доделал свой большой ящик зла! Та-дам! Ой-ой. Он сделал флажок? Не такой уж он и злой. О, самое главное забыл! О, смотрите! Что происходит с городом? То есть с Ромео Полисом! Ха-ха-ха-ха! Как ты это делаешь? Я ничего не делаю! Это все мой большой ящик зла! И простая трансфигумодификация! О, это все я виноват. Я делал одно и то же, снова и снова, пытаясь остановить Ромео. Если б я не был на этом настолько зациклен, Ромео не успел бы доделать свой большой ящик. Большой ящик зла! Если вдруг понадоблюсь, я буду внутри говорить по телефону! Мы никогда не попадем в музей. А? Ты прав, Кэтбой. Но может нам удастся выманить Ромео сюда? Настало